первые весенние деньки нет ничего лучше зимней рыбалки. Повезет ли сегодня омковским рыбакам, мы попытаемся предсказать по приметам. Как бы это парадоксально ни звучало, но рыба чувствует лунные фазы, особенно их смену. Сегодня ночью была убывающая луна, а это слабые поклевки. Рыба чувствительна к ветрам. Если ветер дует с запада или юга, то это к хорошей поклевке. Сегодня... север там. Сегодня восточный ветер. Опять неудача. А в период оттепели рыба становится более активна. Сегодня температура уходит в плюс. Но слово остается за рыбаками. Вот уж кто на удачу не надеется, так это начальник участка 2-го сортопрокатного цеха Александр Гончаров. Даже приезжал за день на место лова с эхолотом разведывать. Ведь во время соревнований никаких устройств применять нельзя. Здравствуйте, поздравляю с уловом. Скажите, пожалуйста, а у вас какие приметы рыбалки существуют? Да, наверное, все рыбаки у нас суеверные. Женщину с пустым ведром встретил с утра, да? Примета плохая. Удачи рыбакам кто-нибудь пожелал. Очень плохая примета. Поэтому хотите рыбаку что-то пожелать, пожелайте ни хвоста, ни чешуи. Николай Сараев, бригадир цеха отделки проката, за день до рыбного батла провел пробный лов. Заходим с правильного обращения. Ни чешуи, ни хвоста вам. Скажите, у вас какие-то приметы к рыбалке есть? Не могу сказать. Вчера килограмм 10 поймал, а сегодня вот ни одной. А кто-то пришел на лед просто расслабиться, пообщаться, провести время с коллегами. Вообще-то у меня первая рыбалка зимой. Обычно летом рыбачу. Решил попробовать зимой. Предложили на работе. Сказали, соревнования. Главное, чтобы хорошая компания веселая была. Отдых на природе. Хорошо провести время, самое главное. Похоже, настроение – еще одна верная примета хорошего лова. Убежденный в этом начальник участка цеха водоснабжения Олег Калинин поймал самую большую рыбу соревнований – окунька на 150 граммов и занял 2-е место по улову в личном зачете. А первое у Александра Гончарова – почти 1,5 килограмма. Немного размяться после напряженной дуэли с рыбой позволило состязание по скоростному бурению, где лучшим стал представитель автоцеха Анатолий Назаренко. Вообще призов было много, отдельно поощрили пенсионеров, которые выступали вне зачета. Но главная номинация – командное первенство. Бронзу взял цех водоснабжения. Серебро у рыбаков управления технологической автоматики. А первое место наудила тройка 2-го сортопрокатного цеха. 2-й сортопрокатный цех в зимней рыбалке, он всегда первый. Были моменты, вторые были. Были, да, вторые. Это было давно. Это случайность, да. Команда работает слаженно, а это самое главное. Температура воздуха, давление, фаза луны и направление ветра – это все не важно, когда рядом с тобой добрые друзья и коллеги. Главная примета хорошей рыбалки. Максим Баркалов, Павел Горюшкин, Игорь Карасек, Медиацентр «Старый Оскол».